Какие ошибки чаще всего делают люди, когда лечат кашель дома? Есть люди, которые сразу хватаются за антибиотики. 90-95% бронхитов, они все вирусные, антибиотик тут точно не нужен. Потом есть такие пациенты, которые, как только возникает кашель, они его пытаются подавить противокашлевыми препаратами. При этом, если кашель влажный, а легкие у нас, они не стерильные. Соответственно, подавляя кашель, даже вирусный, если там есть мокрота, там, скорее всего, будут начинать развиваться, расти бактерии, и это может привести к воспалению легких. Есть пациенты, которые сразу хватаются за ингаляции с физраствором. Физраствор — это та же вода, которую мы забираем в легкие, да, и потом же мы кашляем для того, чтобы выкашлять и мокроту, и тот же самый физраствор. То есть мы еще больше кашляем, чем могли бы. Поэтому только там в определенных случаях.